Талончик, восьмой этаж. По подождите, вы еще не... Нет, подождите, я прочитала. 587 -й. за ним сразу номер один. кто близко? Вы ответите, нет? А, ну, хорошо, да, давайте раздавайте, раздавайте. Давайте я еще раз дам. И лесик. Хорошо, не пытаться. Да? Ну, сейчас уже прошло, да. Я не буду сейчас ничего. Вот визитка. У людей спрашивать да? Александр. Так. Александр. Все. Александр, девочки и мальчики. Это пока лучше такая.

Ковальчук, Кали, Ковальчук шестой, Кали седьмой, Поли, Пелевин восьмой, Пелевин девятый, Яловенко десятый, Садикова одиннадцатый, Катюк двенадцатый. Катюк есть? Катюк! Катюк! Да!

Бакулинка, 27-й. Что он творит? Что, что Обращение корреспондента, людей. А Может, оно остается, в очередях стоит? Оно остается все на месте. ты по пять лет 5, делаю. Я пять лет обращаюсь. Пять лет? Гусак 5 лет. нужно сделать, чтобы простоять пять лет возле ныне сходятся Все это знают. Здесь не вы первые, не вы по последние. Приезжали, фотографировали. Конечно. Потому что фотографируется еще когда э, было в Госпроме, еще мы когда были рисунки. Все это знают. Вот знаю. сейчас очередь на восьмой этаж. Две тысячи записано. Но мы еще надеемся на что-то лучшее. Нет, что ну мы, мы в конце надеемся, на никакой надежды. надежды. Да это ужас, вообще уже, знаете, беспредел такой, что мама не дает. Так мы уже первые ходим вот по первым Стоим, мы уже второй второй. Мы не можем пройти. Стало нам совсем нас. Да. На число назначено. Ну, о, покажи. Так нет, нам на им деньги заплатят. Да. Они, Они ничего не того. делают. Покажите. И вот Поэтому 5 лет тянули лямку. Ой, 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 ой. Зачем? вот это вот вот стоим тут так это это продление это то что было вот 29 вот это вот 5 мы были вот у меня 11 талон извините но мы уже это уже длится знаете сколько принял сдал и все

Мало, да, сегодня да, да. yeah. те, уже опять вспотела, -межан. не да. На какой У вас документы уже готовы, Вы взяли с кадастровым номером. да полезно. Huk hurtingani... ta ma filtrate.... prava duhaja..... ta keta authenticity ashtore Будет заниматься тем, что люди будут заходить, она будет руководить Никакого доступа к исполнителю. Да, Деньги да. заплатил и, все. И, и все, Не можешь ничего добиться. Что это такое? Даже Саша, охранник, не в состоянии. Вот он пошел проверять, а в этот момент кто-то из сотрудников вышел и с ним зашли еще люди. И все, понимаете как? Так что вопрос нерешаемый. Не Вопрос решают люди, а не я. Потому что это не от меня зависит. Я только сохраняю очередь и все. А все вопросы задаются начальнику. Это не от меня зависит. Если бы больше ему жаловались, может быть... Был бы больше. Ну, ну, давайте все, все специалисты пойдем, принимали столончик. А почему вы не, не А вот давайте, пожалуйста, если что Организуйте, все пойдут Вот, а да, потом, ну, потом я даже понимаю, что они больше ста человек на все этажи в день не принимают. И все. А вот посчитайте, сколько на наш этаж желающих, только ну, одной покупок. И сколько она еще плюс 10 специалистов. А принимают на все этаже всего 100 человек. Вот и посчитайте, сколько человек у меня будет в 1980. Нет, мы вызвали, сделали... что то с Никак не будут выходить. Максим ночи да, дежурил. Я его должна каким поставить? 25 м или 30? Пусть, пусть идет первый. Конечно, пусть Мы идет его одного Если там нет, так это будет. Документы все готовы. Там вот и все. Вот

ну что все это Женщина сказала, что ничего страшного. А что вы еще не решили? 459. А, так тут сегодня дом был один. У меня документы, я же говорю, вам сдал документы. Сдал документы. Сказали, через месяц прийти. Через месяц прийти. Вот месяц идет. Еще не прошло. На третьем этаже, да? Да, на третьем. На получение акта или на сдачу документов? Я вам скажу, на получение акта. А на получение акта там он пишет. Так вы же скажете, что... Ну, на, на сдачу гос. документов, чтобы сделали госакт. Вам же изготовили госакт. А чтобы получить госакт, там очередь.